Сейчас я покажу, как работает 3D картинку или фотографию. Добавляем в Photoshop картинку, объединяем его с фотошопом в саму картинку, вот так вот, так, вот у нас есть фон, сходим вот так вот слои, фон, и перетаскиваем его вот сюда вот, делаем фон копия, выбираем фон копия, Изображение, коррекция, уровни. Тут у нас есть канал RGB. Выбираем канал красный. Горячая кнопка Alt плюс 3. Нажимаю красный. Выбираем вот тут вот, 0. Нажимаем ОК. Переходим на фон. Вот тут. Барам изображение, коррекция уровня. Выбираем красный. Нет, зеленый. Барам зеленый. Выбираем тут 0. И окей. Выбираем снова фон. Изображение, коррекция уровня. Выбираем сцене. И тут тоже ноль так вот. Теперь выбираем фон копия. Вот тут, где обычно пишет. Нажимаем стрелочку вниз. И разница. Вот. нажали жаль, разница. Теперь выбираем инструмент. Ну, перетаскиваем, Вот он. У меня и тут. Перемещение инструмента. Нажимаем. И просто сдвигаем нашу фотографию в бик, Ну, в биг, как вы хотите. Вот. Выбираем файл. Сохранить как. Выбираем формат. У меня формат jpeg Еще проще на него кажут JPG просто убираем сохранить и окей вот чтобы снять вот эту вот полоску сбоку вам ее не надо мне кажется нажимаем правую кнопку на открыть с помощью paint и в паинте просто вырезать уже вот, допустим, вот здесь. не знаю, вот так вот. И вот сейчас я кусочек маленький. Вот, сохранить. И все. Вот. Вся полосочка маленькая ушла. Можно заработать еще просто забрать красную саму полоску. Вот, отделение просто выделяем и обрезать. Вот красная полосочка тоже пропала и сохраняем. Вот. Все. Подписывайтесь на канал, пишите комменты. Ссылка на Photoshop Допит видео.